Добрый день, я всех приветствую на своем канале. Сегодня хочу поделиться посылочкой из Китая, заказанная на AliExpress. Запаковано довольно неплохо. Я уже здесь разрезал, чтобы вскрыть. Посылка составила 68 центов. Шла она, как видите, от 31 января. Сегодня 23 февраля. Запаковано неплохо. Проложено полиэтиленовым уплотнителем. Внутри чехол для сигнализации Starline. Тоже запакованный в пакетик. Чехольчик такой довольно неплохой, сделан аккуратненько. Единственное, что плохо, нету пленочки. Чехол силиконовый, выглядит хорошо. Всем спасибо, подписывайтесь на мой канал. Всех мужиков с праздником 23 февраля. Ставьте лайки. Всем пока.